Здравствуйте, вы смотрите новости в прямом эфире. В студии Влад Давыдов. Сегодня в выпуске. Профилактика ОРВИ, гриппа и вакцинация от коронавируса. Айсен Николаев поставил новые задачи перед главами районов. Новая техника у госавтоинспекции. В столице торжественно вручили ключи от автомобилей ДПС. Сардана Трофимова в рекламе Adidas. Якутская спортсменка появилась в видеоролике крупного спортивного бренда. Айсен Николаев провел совещание с главами муниципальных районов в режиме видеосвязи. Руководитель республики ознакомился с ситуацией на местах и поставил ряд новых задач. Глава республики сказал, что говорить о победе над коронавирусом еще рано. Все еще есть районы, в которых наблюдается рост числа заболевших. Поэтому нужно продолжать соблюдать масочный режим, социальное дистанцирование, проводить дезинфекцию. Особое внимание он поручил уделить предельной численности посетителей в учреждениях, предприятиях торговли, общественного питания. Глава Якутии добавил, что на фоне борьбы с коронавирусом нужно не забывать и о других заболеваниях. Речь идет об ОРВИ, гриппе, также кишечных инфекциях, которые были обнаружены в образовательных учреждениях. 59 новых случаев коронавирусной инфекции выявили в Якутии за минувшие сутки. Якутск – 23 случая, Мирнинский район – 7, Аймяконский – 6, Нерюнгринский – 5, Тампонский – 4, Алданский и Среднеколымский районы по 3. Еще в 7 районах по 1 и 2 заболевших сообщили в ходе традиционного брифинга. Уважаемые жители Республики Саха-Якутия, сейчас пришло время тогда, когда мы начинаем болеть ОРВИ. И, соответственно, особое внимание должно быть именно к этому заболеванию. В связи с этим медицинские организации готовы в любой момент выехать по вашему вызову, поэтому при выявлении признаков ОРВИ, соответственно, сразу просим вызывать участковых врачей по месту вашего жительства. Ситуация по больным, которые находятся в наших больницах сегодня, особенно тяжелым, она характеризуется наличием, соответственно, ситуации, при которой в основном тяжелеют граждане, имеющие хронические заболевания и возраста старше 60-65 лет. Необходимо обратить внимание, что эта группа как оставалась, так и остается самой сложной группой именно в течение заболевания. И, соответственно, их охрана и забота о них сегодня является одной из базовых проблем и по решению вопросов по их как вакцинации, так и выздоровлению является основной задачей всех учреждений здравоохранения и органов государственной власти на территории республики. Хангаласские районы и железные дороги Якутии договорились о сотрудничестве. Стороны договорились для развития экономических и социальных потенциалов в различных сферах деятельности вести сотрудничество в области подготовки и реализации проектов по созданию современного облика сельских территорий Хангаласского улуса, а также вести взаимодействие при решении приоритетных задач социально-экономического развития района, основываясь при этом на принципе долгосрочного партнерства. В Якутии планируют покрыть сотовой связью федеральные дороги до 2024 года. Об этом сообщил министр инноваций и цифрового развития Республики Анатолий Семенов во время прямого эфира в соцсетях. По его словам, в России сегодня есть федеральный проект по строительству сотовой связи вдоль федеральных автомобильных дорог. В республике имеется 3 таких дороги – Лена, Колыма и Вилюй. Покрытие сотовой сетью трассы Лена составляет около 70%. Министр добавил, что планируется до конца 2024 года покрыть сотовой связью все 3 федеральные дороги в республике. В столице торжественно вручили ключи от новых автомобилей ДПС. В церемонии приняли участие глава республики Айсен Николаев и министр внутренних дел Владимир Прокопенко. Автопарк дорожной полиции пополнился 30 автопатрулями марки УАЗ-Патриот. Все эти современные машины оснащены так называемой системой «Патруль», которые во время несения службы без остановки снимают происходящее на видеокамеры. Машины были получены в рамках федерального проекта «Безопасные и качественные автомобильные дороги», который реализуется в стране вот уже почти 2 года и охватил все субъекты России, в том числе и нашу республику. Безопасные и качественные автомобильные дороги инициированы президентом нашей страны Владимиром Владимировичем Путиным.
реконструируются в нашей республике сотни километров региональных дорог, десятки километров в городе Якутске. Вместе с тем очень много делается также и для обеспечения безопасности непосредственно самого движения. В том числе, конечно же, мы все понимаем, что очень много в этом вопросе зависит от сотрудников ГИБДД. И я благодарен руководству МВД России за ту большую помощь, которую оно оказывает республике. К другим новостям, на расширенном совещании сельского хозяйства в Алекминском районе обсудили вопросы по зерноводству. Подробнее наш корреспондент. Прошлый год порадовал алекминских сельчан урожаем зерновых – более 1000 тонн. В сельскохозяйственном кооперативе «Поиск» на ряде участков было получено до 42 центнеров с гектара. Это результат большой и упорной работы, в том числе качество семенного материала. Субсидии же по зерновым определяются исходя из размера посевной площади. Так установлено в Министерстве сельского хозяйства республики. С этим расчетом не согласны опытные руководители. Знаю, что эту позицию придерживают также очень многие производители не только Алекминского района, но и республики. В плане того, что субсидию нужно выдавать не на гектар земли, а нужно выдавать на 1 центнер, либо на 1 тонну зерна конечного продукта. Почему мое мнение такое? Да, потому что это тем самым мы будем дисциплинировать производителей зерна в плане того, чтобы мы были крайне заинтересованы, да, в увеличении урожайности. Руфима Георгиевна Габышева уверена, надо инициировать изменения. А сейчас мы идем на гектары, а это невыгодно совсем, видите. Но надо меняться. Я думаю, действительно, может, мы выступим новаторами в этом деле. Тогда и другие потянутся. Я, например, так думаю. Еще тогда Мичурин говорил, Владимир Иванович, что лучше взять с мало больше, чем нежели с много мало. Видите, тогда уже была такая концепция. Нам расширять площади не имеет смысла. Хранить зерно негде, наглядно доказывает Алексей Самсонов. Склады обветшали. Есть и еще одна проблема. Производимый на месте комбикорм не субсидируется. Отсюда крупным хозяйствам выгоднее брать привозной. Они же хозяйством субсидируют. То есть они покупают подешевле, за доставку с хозяйства не берут. Берут по той себестоимости. А эти деньги все идут вне республики. У нас они не берут. Я об этом говорила Арсению Сергеевичу, когда он в 2019 году у нас был. Эти вопросы, надеются сельчане, будут обсуждены на ближайшем совещании в Министерстве сельского хозяйства республики. Елена Фаст, Максим Копылов, Алекминск. Йодированное молоко из местного сырья начали производить в Нюрбинском районе. Технологию производства питьевого пастеризованного молока разработала кафедра пищевых технологий и индустрии питания Арктического государственного агротехнологического университета по заказу администрации Нюрбинского района. Это молоко, обогащенное йодированным белком, рекомендуется пить для профилактики йододефицита. Продукт производится из натурального молока в сельхозкооперативе «Влада» Нюрбинского района. Расширено понятие особо ценных продуктивных сельхозугодий. Законопроект принят во втором и окончательном чтении в Вилтумен. Документом внесены изменения в статью 11 и предусматривают расширение понятия особо ценных продуктивных сельскохозяйственных угодий. В новой редакции к ним относятся искусственно орошаемые сельхозугодия со стационарными оросительными системами, сельскохозяйственные угодья, кадастровая стоимость которых превышает средний уровень кадастровой стоимости по муниципальному району или городскому округу на 30 и более процентов. Использование данных земель в иных целях не допускается. Сегодня в историческом парке «Россия. Моя история» состоялась презентация бюста родоначальника Якутской степной думы Ивана Мигалкина. Также в холле развернулась выставка, посвященная его 250-летию. Здесь представлены фотографии родословной Мигалкина, таблицы и архивные документы о деятельности Думы. Сегодня на торжественное мероприятие приехала делегация из Усть-Алданского района, представители районной администрации и общественность.
В течение этого года будут проводиться и школьные мероприятия, конференции, научные выставки. И это как бы начало только этого года. И в нашем районе будет проходить единственный СФ районный, который будет посвящен Ивану Ильичу Мигалкину. И этот бюст до мая в экспозиции будет позиционироваться здесь, а потом найдет свое место у себя на родине. Якутия представила 12 культурных брендов на конкурсе «Топ-1000 культурных и туристических брендов России», победитель которого получит финансирование мини-проектов. Лидеров конкурса определит народное голосование, которое продлится до 1 марта на сайте живоенаследие.рф. На сегодняшний день 7 брендов набрали по 5 голосов: «Вечная мерзлота», «Ленские столбы», «Платон Аюнский», «Полюс холода», «Аймекон», «Охранная зона», «Старый Якутск», «Строганина» и «Шахта Шергина». Также в голосовании представлены «Салат Индигирка», «Сергея Сехтуймады», «Посолонхо» и «Якутский нож». На сайте можно ознакомиться с историей конкурсантов и их месторасположением, а также оценить бренд, оставить комментарий. Организационные вопросы к играм Манчары по национальным видам спорта обсудили в селе Бердигостях. В Горном Улусе прошло выездное совещание оргкомитета с рабочей комиссией по обеспечению охраны правопорядка, пожарной безопасности, предупреждению ЧС и транспортного обеспечения. Во время объезда мест соревнований были обсуждены вопросы со стоянками автомашин, место дислокации полиции, пожарных расчетов и МЧС. По предварительным данным, во время соревнований в Бердигостяке ожидается прибытие более 100 сотрудников полиции, 90 пожарных и 30 МЧСников. Парковочные места для транспортных средств, которые будут прибывать люди, предусмотрены вдоль федеральной дороги, а также внутри, вблизи самого стадиона. Место, конечно, ограничено, но при этом госавтоинспекция примет все необходимые меры по обеспечению безопасности дорожного движения и совместно органам местного управления будем решать вопросы по парковочным местам добавочным. Якутская легкоатлетка Сардана Трофимова снялась в рекламе крупнейшего производителя спортивной одежды и обуви Adidas. Видеоролик с участием 4-кратной чемпионки России по марафону появился на странице компании в Инстаграме. Реклама посвящена новой модели поколения беговых кроссовок. В рекламе якутянка снялась вместе с телеведущим Александром Гудковым, спортсменом Ринасом Ахмадеевым. В своем инстаграм-профиле спортсменка поделилась, что съемки проходили в Москве. Трофимова в 4-й раз выиграла золотую медаль чемпионата страны по марафону и выполнила олимпийский норматив в декабре 2020 года. Таковы новости к этому часу. Итоги дня подведем в 20:00. Оставайтесь с нами, будьте всегда в курсе.